Мы стоим у края воды. Не бассейна, не искусственного пруда, а настоящего, с отражением облаков, с легкой рябью от ветра, с запахом влажной земли и далеких цветов. Перед нами не вольер, не экспозиция. Это остров, и чтобы попасть на него, нужно пересечь границу. Не решетку, не турникет, а воду. Небольшой деревянный плот уже ждет. Никаких моторов, никаких канатных дорог. Только две длинные бамбуковые шеста в руках сотрудника. Он не гребет, он тянет за скрытый под водой канат, протянутый от берега к берегу. Медленно, уверенно, без спешки. Это не аттракцион, это ритуал, переход от нашего мира в их. Перед посадкой тихое напоминание. Перчатки, маска, не для нас, для них. Лемуры, как и все приматы, невероятно уязвимы к человеческим вирусам. Простуда, которую вы перенесете за 3 дня, для них смертельна. Даже дыхание, даже прикосновение пальцем к ветке, по которой они пройдут через минуту, может стать угрозой. Поэтому маска не формальность. Это молчаливое обещание. Я пришел не заразить. Я пришел увидеть. Плот отчаливает. Вода шелестит у бортов. Не слова, только звуки. Птицы, ветер, скрип дерева. И где-то впереди, легкий, почти музыкальный крик. Короткий, звонкий, как будто кто-то позвал, но не к себе, а навстречу. Первое, кого вы замечаете, не прыгающие тени, а тишина, потому что лемуры не прячутся. Они просто не обязаны реагировать. Они здесь не с 1974 года, когда открылся зоопарк. Их привезли позже, не из дикой Мадагаскарины, нет, не из лесов, где сегодня остается меньше 10% первичного покрова. Они пришли из других зоопарков, тех, что участвуют в глобальной программе сохранения. Не как экспонаты, а как послы, последние носители генов, поведения, памяти вида. Их привезли не в клетках, в специальных контейнерах, с ветвями, с запахом листьев, с записью звуков их стаи. Чтобы первые часы здесь не стали шоком, а воспоминанием. И остров построили не за месяц. Годами сажали деревья, те, чьи листья они едят. Те, под чьим ветвям они могут бежать, не касаясь земли. Те, что дают тень в полдень и укрытие в дождь. Это не реконструкция, это восстановление возможности. Посмотрите вверх, там движение, не хаотичное, не паническое, оно имеет ритм, как дыхание. Одни идут по ветке медленно, цепляясь пальцами, почти как мы цепляемся за мысль. Другие сидят, согреваясь на солнце, подняв хвосты не для красоты, а чтобы поймать каждый луч. Третьи обнимаются, не мило, а физиологически. Тепло, безопасность, связь. Они не смотрят на вас. Но если вы замрете, вы почувствуете. Они знают, что вы здесь. И этого достаточно. Никто не кормит их из рук. Никто не зовет. Никто не фотографирует в упор. Потому что здесь работает другое правило. Не нарушай. Дыши вместе. Иногда лемур подходит. Сам. Останавливается в метре. Смотрит. И в этом взгляде не любопытство зверя, а оценка. Как будто он решает, можно ли тебе быть здесь еще немного. И если он остается, это не победа. Это доверие. Доверие, выращенное десятилетиями. Когда каждый сотрудник, каждый ветеринар, каждый садовник помнил одно. Мы не хозяева. Мы временные хранители. Они не размножаются по плану. Они рожают, когда чувствуют. Здесь безопасно. Когда стая цела. Когда нет стресса, нет криков, нет вспышек. И тогда на ветке появляется маленький комок меха. Цепляется за мать. И мир, хоть на миг, становится чуть полнее. Плот уже ждет возвращения. Сотрудник снова берет шест. Но перед отплытием, пауза. Посмотрите еще раз. Не на самого активного, не на самого фотогеничного, а на того, кто сидит в тени. Кто жует лист, кто просто есть, потому что главный урок этого острова не в движении, а в присутствии.
Мы уплываем, вода вновь шелестит у бортов, а за спиной крик, тот же, что и при встрече. Но теперь он звучит иначе. Не как призыв, как прощание. И в нем не грусть, а равновесие, потому что они остались, а мы унесли с собой не фото, а тишину после встречи. И вопрос, что мы готовы сделать, чтобы такие острова оставались не исключением, а напоминанием.